Друзья, смотрите, какая погода. 4 января. Зима в этом году выдалась снежной, морозной. Часто идет снег. Сегодня, слава богу, меньше 20 градусов. И мы решили поехать в Сысерть. Теперь уже на каток. Если летом мы ездим купаться, то теперь посмотрим, как там, можно ли покататься на коньках. Посмотрите, какая снежная у меня машина. Сейчас она немножко прогреется, и я буду ее счищать. Мне надо добраться до багажника. Немножко подам вперед, открою багажник, щетку достану и буду счищать. Сел в машину. Давление показывают приборы низкое, но это уже стандартная ситуация. Я на эту тему ругаюсь. Приборы умеют показывать низкое давление, тогда бы уж научились, сделали бы, чтобы можно было автоматически подкачать. Так, трогаемся. Мне надо совсем чуть-чуть выехать, чтобы отъехать от забора. Все, машину не глушим. Поставили на парковку. Выхожу за щеткой. Ничего не видно, ничего не видно. Ой, как красиво снег лег. Так, давайте проберемся. Можно было еще отъехать. Ну да ладно. Открываем. Где там наша щеточка? Любимая. В этом году даже, смотрите, даже лопата у меня специально одна лежала, но она плохая. И вот я прикупил, потому что неоднократно, вот эта плохая лопата, потому что гнется, неоднократно приходилось, откапываться. Опа, вот так вот. Все, процесс пошел, как говорится. Начинаем очищаться. Первым делом, нет, не самолеты, первым делом счищаем водительскую дверь. Потому что когда приходится открывать, то весь снег попадает в салон. Но вот такая ситуация со снегом. Она не страшная, не фатальная. Было у нас тут нулевая температура, и дождь шел целый день. А потом подморозило, и все машины стали тюнингованные, как будто бы в ледяном плену. Не как будто бы, а так и было. Отогревались по целому часу. Изнутри можно было открыть, опустить стекло, и была целая створка ледяная. Стекло опускаешь, толкаешь рукой, и разрушается ледяная корка. Вот так вот. Забавно. Такого я еще никогда не видел. И вот опять, как говорится. Вот такая у нас снежная ситуация. Вон идет наша банда. Егор, мама и Маша. Егор с папой чистит машинку от снега. Но, если честно, мало намело, да? Много, ну вот, всего лишь. Вот сколько. Главное выехать. Нас много. Мы выйдем. В любом случае вытолкнем. Вытолкнем. Как вы самоуверенны. Вытолкнем. Мы приехали, друзья. Панорама такая же, как и летом, только все белым-бело. Смотрите, зима на заводе. Вроде мы читали, какие-то мероприятия проводятся. Нам было непонятно, где они могут проводиться, потому что комфортных помещений-то ведь нету. Ну и, собственно, не знаю, будет ли что-то проводиться, но по текущей ситуации видно, что нигде ничего, ни одной живой души. Хотя вон там техникой тропинка вычищена. Но, конечно, видно, что жизни никакой нету. И вон там, вон, видите, в окне человечек. Он, по-моему, летом сидел, а теперь прилег. Видимо, ему совсем грустно, соломенному человечку. И что изменилось за это время? Набережная. На набережной стоят какие-то модульный домик. Видимо, вот там вон кафешечка будет. И вот тут что? Это беседки. Ну, явно беседки, но никакие не раздевалки. Тут, видимо, летом будет торговля. И вот еще один домик.
тоже, наверное, будет какая-то торговля. А вон там дальше каток. Сейчас пройдем туда, посмотрим. А также, друзья, смотрите, вон там, вон на горке. Летом, когда мы приезжали, даже этим летом, мы поднимались просто по горе пешочком. А сейчас уже за конец лета, в течение осени, соорудили хорошую большую смотровую лестницу. Думаю, что мы туда пройдем, посмотрим, поднимемся. Здесь вот лесенки вообще-то, но их занесло снегом. В этом году невероятно много снега у нас на Урале. Такого не было давным-давно, я даже не припомню. И очень холодно. Были морозы даже до минус 40. Мы от такого отвыкли. В детстве я помню такие морозы, а последние годы нет. Смотрите, как много снега. И даже у меня есть очень теплый пуховик, который лежит на антресоле уже много лет. Последние разы, когда я покупал куртку, вот в частности та, что на мне сейчас, горнолыжная, я не хотел покупать осенью очень теплую куртку, потому что зачем? У меня и так пуховик лежит, я его не достаю. Но этот сезон оказался провокационным. Обожаю, как скрипит снег под ногами. Такой хрустящий. Хрум, как чипсы. Вот на этих шезлонгах мы летом отдыхаем, загораем, когда приезжаем. Возлежим, балдеем. Они практически все заняты. Если освобождаются, то тут же занимаются кем-то. А сейчас никого, пожалуйста. Ложись не хочу. Но сначала, конечно, нужно себе расчистить. Вот. Кто-то даже вот рискнул, полежал. Видно. Идем дальше. Ну вот смотрите, впереди УАЗик чистит каток прикольным ковшом. Хорошо придумали, молодцы. Но я думаю, колеса должны быть максимум шипованы. Люди катаются, а вон там вон будочкой написано «Прокат». Таня снимает зимнюю красоту. Ребята мне сказали, далеко не убегайте, а вдруг мы вам найдем наколенники и поставим для Ну вот люди вот оснащаются, переобуваются. Ну, ребята будут, да, брать? Да, конечно. Да, вон там в окне видно, народ переоделся, готов к свершениям. Смотри, весь народ там идет и Ребята выходят на лед, сейчас немножко их поснимаем. И мы приняли решение пойти на тот берег, посмотреть, что там происходит. Ну что сказать, хорошо, когда умеешь кататься. Вон как, более-менее уверенно. Ну тут плохо почищен, все ругают. Да? Которая шлифует, да? Да. Ну, что-то сэкономили, да, в этом году. Люди говорят, кто в том году был. Тут был огромный каток, и он действительно был 7 километров. А в этом году взяли прошлогоднюю рекламу, ее развешали везде. 7-километровый ледовый каток, но это далеко не так. Тут даже и полкилометра нету. Это вот такие, оказывается, вспомогательные конструкции для тех, кто плохо катается. Как внедорожники. Да. Лед не очень, да? С дырками. У меня еще сейчас не упало. Шлифовать надо, но машинками. Но вам, если надоест, и вы пойдете переодеваться, вот в этом кафе я заходил, можно погреться. А вот кафешечка перед заводом. Она рабочая? Там кофе, да, бутербродики. Ага. Туалет тоже там есть. Ну что, пойдем туда? А мы на тот берег сходим, да?
чтобы не мерзнуть. Ага. Пойдем? Да, пойдем. Где люди тусуются? Спустя каких-то 3-5 минут мы уже на противоположном берегу. Ребята катаются вон там. А мы по бережку и идем посмотреть изменения здесь, какие произошли. Температура где-то, синоптики говорили минус 16, но мы находимся за городом, поэтому, наверное, где-то минус 20. Но ветра нету, слабый снежок, и вообще очень-очень хорошо, хоть и морозно. Таня, пойдем сюда, нет? Пойдем. А вот сейчас на самый край встанем, посмотрим на водоемчик. Тут уже люди ходили, протоптали тропу, но не здоровья, а просто тропиночку. И вот так вот можно спуститься к самому бережку. Смотрите, какая красота. Этого же не было ничего. Ничего не было, да, Таня? Мы же по берегу летом здесь шли. А это вот будут сиденья, посидеть, да, видимо, можно. И спуститься к водоему. Здорово. Прикольно. Я думаю, тут торговля будет процветать. Да. Вот мы как с тобой говорили, что набережные должны быть для народа, да? Да. Набережные мы считаем не как во многих у нас населенных пунктах, поделена между частниками и разделена заборами, испещрена. Нет, набережная должна быть для всех. И вот здесь вот совершенно правильный подход. Если набережная будет для всех, бесплатно, свободно, то тогда и населенные пункты будут развиваться как туристические. Народ будет с удовольствием приходить, приезжать. А здесь вот мы хотели подняться, а тут ленточки понавешали. Ай-яй-яй. Мы так не договаривались. А вот это, видимо, будет аллея. Если мы видим справа и слева столбики, изогнутые в ту и в другую сторону навстречу друг другу, значит, здесь будет выложена какая-то тропинка, скамеечки стоять. Да. А летом мы там видели домики же, да? Мы даже подходили. Интересно, сейчас они как, уже сдаются или нет? Вот еще одна смотровая зона. Здорово. Ничего этого не было. Мы прочитали табличку. Это национальные проекты России. Видимо, Сесерт выиграла какой-то тендер. Им выделили из госбюджета деньги. Какая красота, а? Фантастика. И вот это ведь с советских времен, вот эти конструкции-то, да? Которые сейчас не работают. А люди приезжают, чтобы с бубликов покататься. Что написано? Спортивная школа резерва имени Рыжкова. Народ ездит. Ну вот мы дошли до территории, которая уже летом была огорожена. А вот там что-то экскаватор выравнивает гору. Видимо, тоже для катания когда-нибудь. Вон на возвышенности мы видим крест. Памятный крест. И вот флажочков летом не было, а теперь повешены флажки. Написано Сесерт резорт, Сесерт берег. А берег мы были, помнишь? Да, в глэмпинге. Мы были на территории активного отдыха, и она называлась тоже берег. Шерегеш там написано. Сесерт, Шерегеш, Иткуль, Уктус. Что-то тут все перечислили. И Баден-Баден перечислили. Все. Ну, это, видимо, эти делают. Да? Может, Баден-Баден вот это и сделал? Ага, ну, может быть. И вот эти домики уже летом строились, вы к ним подходили, Там смотрели. песенка, видишь, где-то работает. Вот так вот народ гоняет.
Да, и вот в этом вот домике общего пользования мы видим, что горит свет. А в одном из тех домиков под сдачу мы видим, что из трубы идет дымок. Видимо, сдается. А вот так выглядит берег водоема. Белый-белый снег и никого. И вот эти столбы я вообще не понимаю. Мне кажется, что там, где столбы, там уже водоем. То ли они временные для какого-нибудь тоже катка. Потому что, смотрите, очерчено вот так вот. Не знаю. По всей видимости, это каток и есть, только почему-то его сейчас не чистят. А может, сюда народ не хочет идти. Я вот по этой нововозведенной конструкции спустился, и сейчас хочу подойти к самому краешку. Вот тут вот встать и показать вам всю акваторию водоема. На противоположном берегу. Кстати, до него можно дойти, но по таким сугробам это будет, конечно, проблематично. Наберешь много снегу и потом заболеешь. А вон где-то там вон вдалеке лыжники даже идут. Лыжник, вернее, один. Вот такая вот красота. И снег, в очередной раз повторюсь, белый-белый. Красота невообразимая. Погода хорошая. Ветра нету, это самое главное. Когда нет ветра, можно выдержать даже и минус 30, и даже ниже температуру. Так что вот, нам повезло. Снег легкий, хрустящий. Если даже ноги попадают в снег, то очень легко отряхается. Зашибись. Завидуйте. Вот я часто смотрю ролики крымчан, и там сейчас, вот в данный момент, там сейчас в Ялте плюсовая погода, представляете? Это же, как же так можно в январе и жить в плюсе? Кошмар! Друзья крымчане, приезжайте к нам на Урал, немножко померзните, оцените, купите себе пуховичок, погуляете, поморозите нос, челюсти, пальцы ног, рук, коленки, покатаетесь с горки на катке. Вот где настоящая зима, настоящая благодать. Минус 20, минус 30, морозит так, что прям пробирает. Иногда даже по зубам дает. Вот это мороз так мороз, зима так зима. А не то, что там у вас в Крыму. Хотя, конечно, я Крым очень люблю. Обожаю. Был в нем один раз, на машине ездили. Еще хочу. Очень хочу. Потихоньку возвращаемся обратно. Темнеет, как вы можете заметить. Где-то впереди, вон там, возле кафешки, по всей видимости, экскурсия. Я видел, как проводилась экскурсия внутри помещения. Что-то рассказывали. Мужчина рассказывал группе лиц. Подходим к кафешке, и действительно какая-то экскурсия на улице прямо с частушками, как и летом. Наверное, тот же мужчина проводит. Мужчина, вам как звать? Миша! Миша, Михаил! Танцуй, Миша! Танцуй, Да. Они там до сих пор катаются. Да. А мне казалось, что я вас видел, как вы обратно пошли. Кто следующий? Вот кто руку тянет. Артем? Точно Артем? А Яночка пошел, добиться с напуском надел. На него люблю с напуском никто не поглядел. Кто следующий? Арина? Детей-то не жалко, да, просто? С собой выйти. Так, кто еще кто? Пускай сам, кто хочет, да? Как? Катя! Катя! Вас Катя зовут? Да! Да, ладно. Катя у Милова была, до с виноградом чай пила, да без всякого смеху. Посчитали за сноху. Крайняя частушка, давайте. Маруся. Саша? Саша
Наша Саша дровцы колет, Саша клеточку кладет. Наша сегодня девку ждет, девка Саша не придет. Ну, мы сходили на противоположный берег, все исследовали. На обратном пути послушали частушки. Вот уже еще больше стемнело, возвращаемся, и наши ребята, по всей видимости, накатались и устроили даже борьбу, кто кого уложит в снег. В результате оба в снегу. Идем обратно переодеваться. А заодно погреемся. Там даже собачка отдыхает. Красивый вид, да? Да, куда угодно. Пока ждем своего кофе и капучино, вот здесь вот витрина с сувенирами с Сесерти ручной работы. Что-то типа магазина. Всякие разные вещички. И к ним, конечно, ценники. Сумочка сколько-то? 4, да, тысячи? Сколько? Ну да. Очень много мастер-классов. Блестящие. Фигурки всякие. Что это такое? Свистулька? Нет? Нет? Монетки памятные, видимо, да? 2500 или 250? 250, да? Что говоришь? Фигурки смешные. Хозяйка Медной горы. Это вообще из камня такие. Ладно, прикольно. Ну вот, все готово. Приступаем к чаепитию. Фотографируемся на память. Оу, я совсем далекий. Ой, ты закрыл рукой. Сам себя рукой закрыл, да? Ага, мне глаза торчат. Пересняться. Еще раз? Да не, вроде нормально, нет? Че? Ну, ты посмотри, там глаза вот так сделал. Давайте еще раз. Ладно. Снимаемся повторно. Так, давайте наоборот. Повернем. Сюда вот едьте, чтобы окно было. Ага. Перепланируем. Остановочный кадр. Стену снести. Давайте, двигайтесь. Повернется, да? Чтобы вы все равно окно, да, не попадает. Да? Делаем красивую сцену. Пойдем туда, да? Я поближе вот так, чтобы в тени не быть. Идет отсчет. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все готово. Все нравится? Наверное, я не вижу. Собираемся.
Спустя еще полчаса стало совсем темно. Через полчаса? Через полчаса. Будет темно. Я говорю, спустя полчаса стало совсем темно. А мы полчаса сидели на том? Ну, не меньше. Мы, в общем, решили свернуть с этой тропинки. И чтобы не нарушать правил, не подниматься по лесенке там, где нельзя, обошли ее. И сейчас вот здесь вот старым ходом, как говорится, поднимемся на гору. Здесь света нету, фонарей нету, но нисколько не темно. Все из-за снега. Вот так вот светло ночью у нас на Урале. Заснеженные дубы. Красота невероятная. Ветра нету. Мне кажется, стало немножко теплее на 2-3 градуса. Погода вообще классная. Вот так, друзья, звучит настоящий оригинальный скрип снега. Если вам кто-то скажет, что он звучит по-другому, не верьте. Тропинки не топтаны. Тропинки, говорю, не топтаны. Прошли метров 100, резко поднимаясь. И уже запыхамши. Она даже если была... Маша замыкающая. Памятный крест совсем недалеко от нас. И тут, кстати, снизу вот не видно тоже лесенки все уже Ну, пойдем по построены. Да, сейчас нам ничто не мешает. Никакие запреты. Пытался пройти, А, но решил, не надо. сугробы? Выглядит как будто бы глубоко. А, ты думаешь, сюда не заходишь? Мы следуем. Ну вот так, да. Еще. Ты туда действительно... А, не, вот, смотрите, камень. Так, осторожно. Опа! А вы все осыпали? Ну вон, вот тут, ага. А нет, твердо. Еще там следы есть? Да, тут плотно. Мы будем первыми. Можно прямо в мыло. Ага. И вот какой вид красивый. Где-то вон там, внизу, вдалеке, каток городской, на котором сегодня катались Маша с Егором. А нам осталось совсем немного. Ну, летом-то вообще будет благодать, удобно. Нет, там ее нету дальше. Кого нет? Лесенки. Да? А дальше-то тоже ее нету. А, то есть Не, давайте обратно тогда. Ну здесь можно слезть, кажется. Где? последние шажочки. И мы у креста на самой вершине. Но мы же думали, что лестница-то где-то обрывается. Однако нет. Обрывается только ограждение, а лестница как оттуда шла, так и идет. И вполне могли подняться по лесенке. Вот так вот. Красиво, да? Да. Но тут еще пока никаких пола помостков нету, да. Пола нету. Но какие-то вон памятные таблички уже повешали. Они были. Ну, они другие, наверное, были. Красиво, да? Красиво. Смотрим на эту красоту. Восторгаемся. Ну вот сегодня днем-то здесь скатывались все-таки. Да. Наверное. Можно сесть на скот. А вон все еще катаются люди-то. Да? Да, они только до сюда не доходят. Вон они с детьми. А, вон. Ага. Ну они вот отсюда спускаются, Ага, садятся. да. И там катаются. Вот такой здесь отдых. Если бублик иметь, И тишина. Где-то там стучит молоток. А, там экскаватор ездит все еще. Работает. А что там работать-то?
Только скрип снега под ногами. И рядом вот такая вот, как это назвать? Вышка. Вышка, Слушай, Валя, да. её не было ведь, да? Была, как Была? не было. Да, была. Все время. К нам идет собачка. Молодец такая, с самого низа поднялась. Шарик. Тузик. Бублик. Подожди, Тебе печеньем куда? не уходи, А вот получишь вопрос, приз. будешь ли ты ее есть? Это уже другое. Поняла Вы сразу, ели. да? Ну что, Yes. мне я люблю такие печенья. Может, Иван чай налить? Она первого не доела. Она сегодня ко всем приходила, это на катке, ко всем приставала. Мне кажется, ее закормили все. Мне вообще никто ничего не давал. Ну это чья-то ведь собачка. Ну да, Да, свободно отпустили очень, да. погулять. Пришла сюда. Удобно. Кормить не надо. Что, еще что ли? Ну давай, но много нельзя сладкого есть. Собака. Таким вот собакам, баба. Все. Закрываю. Все, больше ничего нету. Больше. Ну все, собачка сытая. Главное. Да. Мы удовлетворены видами Видишь, здесь, да? Сысерского водоема. Теперь нам предстоит недолгий, надеюсь, спуск. И собака с нами, главное. Спускаемся, спускаемся. Пытаемся даже бежать. Ох, какая красота все-таки. Эти заснеженные шапки на деревьях. Шапки, гребешки, или как еще их можно назвать. В принципе, мы могли бы и прямо пройти, но идем тем же ходом, тем же маршрутом, что и пришли. Вот так, друзья. Если вам нечем заняться, сидите вот дома, не знаете, как провести новогодний день, новогодний вечер, приезжайте в Сысерть, поднимайтесь на гору. Здесь вообще можно час, два, три, не знаю, полдня гулять и счастливыми потом приехать домой голодными и счастливыми. Благодать. Берите с собой бублики, доски для катания. Кто любит лыжи, конечно же, на лыжах. Тут на снегокатах катаются люди. В общем, все 33 зимних удовольствия где-то там впереди. Кто-то визжит от удовольствия, падая. Но я стараюсь, конечно, аккуратно, аккуратно. Хотя такое одеяло снега, целая перина. Я думаю, упадешь, нисколько не больно будет. Главное, ноги не подвернуть. Таня хотела бы сделать красивое фото. Ну, давай в темноте. Конечно, получится. Если бы сейчас был день, можно было бы сфотографировать многократно и один из кадров выбрать. Вся в снегу. Сейчас снегу, да? Вся в снегу. Шапка в снегу. Пуховик в снегу. Все спустились. Вы-то посмотрели, красивое фото. Вот такая, друзья, гора. Посмотрите. И чистый, в сотый раз скажу, чистый белый снег. Красотища. Видео сниму. Да. Можно встать вон там, потрясти на себя. И кто-нибудь сфоткает. Ну, я, может, даже без фотки просто. Давай. А давай твой телефон, Маша. А, ну можно, мой. Ну, Таня сфотографирует. Ну я шла прямо в это. Можно на видео. Да, можно на видео. Че, Егор, снега много, да? Вот так вот. Идем делать знаковые фото. Сугробище-то по колено, по колено. Вот прям под самым. Я бы даже сказал выше, чем колено. Нет, я бы, Маша, вот туда встала бы. Не туда. Вот сюда, да? Нет, вот сюда бы, вот под эту ветку.
Ну, блин, она прям сразу на меня упадет. Так, видео Кома. снимаю. Ну-ка. А видно вообще хоть что-нибудь? Ну, видно чуть-чуть. Вспышку можно включить. А где? О, Светло, да? Все, снимай. А что вы землю фоткаете? Все готово. нет, красивые кадры делаем. Видеосъемка. А. Ну, блин, честно говоря, я не уверена, что что-то получится. Давай. Трясу? Да-да-да. Раз, два, три. Опа. Видео такое. Но это, скорее всего, не это. Ну, видно, все равно видно. А, это эмоции, да. А кто будет дергать-то? Я дергаю. Нет, А на меня ничего не упало. Мне нужно, да, пойдем? Да. Да. Не, вот это вон тут дергай. Сейчас что-то основательно возьму. Не, так не дернется. Ну, Давайте попробуй. попробуем. А вы поглубже встаньте под елочку, а то Ага. вас не накроет. Ну все, я снимаю. Давайте. О, вот это да. Ну, Егора больше всех накрыла. Да, конечно. Мне справа просто. Егор Мне еще, за шею Егор еще в первый раз. Все? Нет, А на меня ничего не упало. Мне нужно, да, пойдем? Да. Да. Не, вот это вон тут дергай. Сейчас что-то основательно возьму. Не, так не дернется. Ну, Давайте попробуй. попробуем. А вы поглубже встаньте под елочку, а то Ага. вас не накроет. Ну все, я снимаю. Давайте. О, вот это да. Ну, Егора больше всех накрыла. Да, конечно. Мне справа просто. Егор Мне еще, за шею Егор еще в первый раз. Все? Что первый раз? Был уже весь в снегу. Можете помочь, если попаш? А ты сам наклонись. Вот так вот, вообще полностью. Ну, с обратной стороны вам снег тоже был. Так это же самое интересное. Ты забыл капюшон-то одеть? И я забыла, у меня на шее вся мокрая. Ну, мы сейчас быстро в машину и бегом.